Шановні колеги, розпочинаємо нашу традиційну післяматчеву прес-конференцію, спілкуємося з головним тренером Олімпіка Романом Миколаївичем Санжаром. Романе, вітаємо вас з перемогою. Ну, і вже за два кроки, власне кажучи, прем'єр-ліги. Скажіть, будь ласка, яке враження справила на вас гра, яка щойно завершилась? Ну, і Ваши планы до конца чемпионата, если можно поделиться? Ну, по поводу сегодняшней игры я считаю, что была абсолютно равная игра. Первый тайм прошел практически без моментов, за исключением того момента, когда мы в конце кирилл Дорошенко не ворота, до поворотам ударил выше перекладины. Так команда Александрия организованно оборонялась, пыталась построить свою на контратаку. Мы же в свою очередь пытались накрывать их и не дать возможности выйти, выйти пасом, сорвать эти контратаки. Мы знали, что мы очень мобильная линия полузащиты и пытались их не атаки нейтрализовать. Второй, второй тайм прошел практически в таком же ключе, но нам удалось выжать максимум со стандартным положением. Мы бросили аут, забили мяч. И дальше уже как бы, игра приобрела такой рисунок. То есть э, ребята вместо того, чтобы развить, э, развивать свое преимущество и уже более раскрепоститься и идти э, в атаку большим количеством людей, э, начали больше прижались к нам воротам и уже начали просто отбиваться, то есть удерживать результат. В целом команда Александрия мне очень понравилась, сегодня была абсолютно равная игра. Э, просто сегодня нам больше повезло. Спасибо большое. Ну и о планах до конца сезона. Планы, план до конца сезона, естественно, у нас выигрывать в каждом матче, развивать свою игру. У нас, у нас еще много есть над чем работать. И пытаться побеждать. Пока. Ну скажіть, будь ласка, все-таки не довго буде не тривала така перерва, і команда за всіма ознаками буде представляти ще одна команда з Донецька прем'єр-лігу. Чи плануєте підсилювати з гравцями в різних ланках? Як інфраструктура? Трішечки нас поінформуйте і, у вас. Інфраструктура у нас в порядку, президент клубу Подвел. Инструктуру, всю инфраструктуру под стандарты премьер-лиги. А по поводу усилений мы естественно будем усиляться у нас на данный момент количество игроков, которых ну, я считаю необходимо, чтобы было в обойме, нам надо добавить. Добавить качественных футболистов у нас есть определенные варианты, как мы хотим, как мы хотим усилиться. Я хочу, чтобы на одну позицию было два равных футболиста, потому что такое положение дел даст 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 возможность развиваться каждому партнеров, потому что будет реальное соперничество за место в составе. Я говорю, дожил. Есть запитание? Прошу команды. Роман Николаевич, ну вот по состоянию на сегодняшний день вы провели 20 беспроизрачных игр. Вот хотелось бы лично от вас услышать рецепт успеха вашей команды, это при том, что прошлый чемпионат закончили на 11-й позиции в турнирной конференции. Да, вы знаете, рецепта как такового нет. Ребята верят до конца в свои силы, верят, верят в друг друга на тренировках. Все вылаживаются до конца. Мы готовимся от игры к игре. У нас нет какого-то дальнейшего плана, долгосрочных планов, так сказать. У нас есть вот задача выиграть каждую игру. В каждой игре мы пытаемся готовиться как последний, как кубковой. И возможно это дает, дает, дает нам возможность показывать вот такой